Знаешь, сегодня много деятелей. Нужна ли церковь, не нужна церковь? Я там с Богом напрямую, я там Библию читаю. А что ты ее читаешь? Она же не для тебя написана вообще. Она для церкви написана. Тебе вообще ее надо переписать, если церковь не нужна. Даже книга Откровения, это финиш Библии. Знаешь, последняя книга, вывод. В первой главе Иисус говорит, послание церквям расскажи, и последняя глава, Опять говорит, это для святых, это для церкви послание, чтобы они знали, что будет, как, чем они должны заниматься. Да нет, церковь не нужна. Да это так. Да пастыря не надо, да служителя не надо. А кто надо? Дьявол надо. Ты же не понимаешь, что надо мы сегодня очевидцы, знаешь, мы такие умные, конечно, грамотные, но ответь сам себе на вопрос, как мир он становится? Более опасен или безопасен? Как человек, он более созидает мир, он более краше становится или действительно он разрушается? С каждым днем этот мир разрушается, разрушается и разрушается. Чем же тогда человеку гордиться? Сегодня много в мире есть чего такого на первый вид кажется правильного. Но кто за этим правильным стоит? Писание говорит, что сам сатана рядится в наряды ангела света. Лжеслужители, лжеапостолы точно так же они рядятся в наряды служителей света. Что же происходит и как с этим разобраться? Посмотрите внимательно. Часто, знаешь, когда воспринимают дьявола, с людьми разговариваешь, и даже христиане, они воспринимают, знаешь, это какой-то бесноватый человек, надо на него орать, и он будет орать, и дьявол с него выскочит, и а -а -а, с криками куда-то убежит. Но не совсем так. Не так только, знаешь, происходит проявление. Потому что в Библии описано вообще, как действовал сам дьявол. Какие-то бесы, какие-то мелкие черти, они, конечно, выскакивают так, перепуганные, заикаются, могут бегать. Но дьявол работает по-другому. Если ты возьмешь от самого начала, когда пришел дьявол к человеку, Адам и Ева, как он к ним пришел? С вилами, чумазой, орал там и так далее. Как он пришел? Он пришел к ним с искаженным Словом Божьим. Поэтому Его имя Лжец, поэтому Его имя Лукавый, и поэтому так много людей сегодня попались и не могут вообще разобраться, где церковь, где не церковь, где Христос камень, а где Христос не камень, где истина, где ложь, где свет, где тьма. Вот работа дьявола. Я тебе больше скажу: Дьявол пришел с лукавством. Он, когда приходит, он искажает Слово, он не приходит с вилами. Если ты посмотришь Евангелие, что ты увидишь в Евангелии? Он пришел к Иисусу, и он начал через искаженное Слово пытаться обольщать Иисуса. Вот работа дьявола. Поэтому так много сегодня есть искаженного Евангелия. Поэтому сегодня так много есть бед в церкви. Поэтому Павел, он писал, мы проповедники чистого Евангелия, не искаженного. И так много сегодня действительно названий могут весить каких угодно. Церковь там такая-то, церковь такая-то, или организация, и пытаться выступать, знаешь, в этих белых нарядах, как победоносные, как от Христа. Но на самом деле за этим может стоять кто? Дьявол. И для этого нужна истинная церковь. Для этого церкви нужны истинные служители, которые полагают жизнь за Евангелие, за церковь. Не просто с погонами бегают сегодня. Я верующий, а я там такой-то служитель, у меня кокарда здесь, у меня пропеллер там еще стоит. Поэтому Иисус говорит по плоду, по результатам, кто насколько жизнь действительно полагает кто насколько созидает действительно Дом Божий. Многие, да, это устарело, да вы религиозные, что вы только там за Библию держитесь, за Слово. Кто за этим тогда стоит? Лукавый. Иисус достал это же Слово, которое есть у тебя и у меня, и врезал им. И то же самое Он сказал делать тебе. Но если ты не можешь, любой, кто приходит, два слова с Библии сказал, ссыл... о, верующий, о, такой учитель слова, о, такой апостол, такой профессор, такой богослов. Послушай, повесь тогда икону дьявола, потому что он больше, чем два слова из Библии сказал дома. И молись на него. Он вообще только шпарит по слову. Даже к Христу пришел и начал по слову шпарить. Да, да, нет, нет. А все остальное? Все очень просто. Теперь уже нас не обманешь. Аминь. Ну даже если супер статью прочитаешь в интернете, прям очень сильную, мощную, что церковь не нужна, или крещение духом не нужно, например, или еще что-нибудь, или где-то важнее работа есть какая-то социальная, но не церковь. Да? да? А если сильно крутая статья будет? От лукавого? А как ты будешь проверять, если кто-то к тебе придет и будет общаться? Он с тобой по Библии будет общаться. То есть может, оказывается, человек и даже служитель, и даже любая там организация, и даже церковь говорить о Библии и за этим может стоять дьявол? Может. Хорошо. Иисус пришел на землю. Что Он сказал людям? которые были учителя в этом народе, которые были продвинуты. Тем, которые трактовали Библию, но которые ее искажали, он сказал, вы дети дьявол, потому что вы делаете то же самое, что делает дьявол. А дьявол, он искажает Слово Божье. Аминь. Ты услышал меня? Воздай славу Богу. Аллилуйя! Слава Господу! Потому что сегодня у многих понимание, да я в ту церковь пойду или в ту церковь, а это церковь. А ты знаешь, что за этим стоит? А те люди, которые там проповедуют или служат, ты знаешь вообще? Плоды их жизни, результаты их жизни. Что в Библии об этом написано? В моей написано. Слава Иисусу Христу! Если мы вооружены, значит мы очень опасны. Ну, вы нас нарядили! Всадник на белом коне в белых одеждах с луком. Такой красивый. Но мы теперь уже знаем, и нас не обмануть. И Иисус Христос во время своего второго пришествия. Таких сейчас всадников будет сражаться с Ним именно Словом. Словом Божьим из уст его выходил острый с обеих сторон меч, который есть Слово Божье. И он поражал им врагов. Он придет и поразит их Словом Своим. Именно Слово является оружием. И нашим оружием, и дьявол также искажает Слово. Поэтому очень важно все время слушать Слово Божье, очищать себя. Без слышания мы не сможем очистить свои сердца, очистить свои души от грехов, от этого воздействия пагубного этих духов. Потому что Слово Божье, Иисус Христос, он и есть Дух пророчества. Когда мы слушаем Слово... За этим стоит Святой Дух. Он приходит на нас, он приносит нам свободу. Когда мы игнорируем, мы не слушаем, мы не учимся, мы не даем себе возможности быть свободными, быть очищенными, быть омытыми. Для этого и нужно постоянно, постоянно пребывать в Слове Божьем. Спасибо Господу. Слава Иисусу Христу. Аллилуйя.